получилось. Меня снимает мой репортер. Это моя мама. Скажи всем привет. Привет. На канале Она... Супер Аня. Да, вот. И вчера было 1 сентября. И у меня не получилось выложить ролик, как мы играем с Лизой, как мы вызываем духа. А какого духа вы вызывали? Смайли. Это кто такой? У него глаза как бабочки, рот вот такой. Короче, он как Джокер. Кстати, а почему я так громко говорю? Тут певица поет. Сейчас покажу. У меня еще резин есть. Вот она уже перестала петь, и вот мама продолжает меня снимать. У меня еще есть вот такой вот лизунчик. Пуколка такая. С блестками. И когда мы будем идти домой, ну то есть номер, я засниму свой, то есть мамин номер, потому что, ну да, наш номер, какой он по сути, потому что мы уехали. Кто смотрит мой канал и кто школьник, не говорите мне, почему я сейчас не в школе, потому что сегодня суббота, а еще я поеду в Адлер и буду еще там снимать ролик. А когда уже приеду домой, выложу. Окей? Смотрите мои видео на моем же канале.